Петр I – величайшая фигура в истории российского государства. Сложно найти еще такого деятеля, который так повлиял на развитие нашей страны. Здесь, на выставке, посвященной 350-летию со дня рождения Петра Великого, представлены фотоматериалы, архивные данные о детстве, характере и личности императора российского государства. Он был человеком незаурядным и слушным, да и решения принимал принципиально. Первого императора российского государства историки называют особенным. Он сыграл огромную роль в становлении и создании подлинной России. На тематической выставке можно отследить все этапы развития одного из самых ярких правителей в истории нашего государства. Особенно презентация заинтересует школьников. На выставке представлены очень многие материалы, отражающие его личность, его историю, биографию, в том числе и его политическая деятельность. Он заложил основы современной дальнейшей политики, и потому мы постарались отразить его деятельность поэтапно, начиная с детства, заканчивая тем, что он уже в последние годы пытался уделять внимание именно строительству своей столицы Санкт-Петербургу. Детство царевича было довольно сложным. Он рано остался без отца. Воспитанием будущего государя начал заниматься Никита Зотов, который по меркам того времени был очень образованным человеком. Детство у него было не самое легкое, не самое простое, потому как после смерти его отца, Алексея Михайловича, была внутриполитическая борьба за престол, были дворцовые перевороты, в том числе после смерти старшего из сыновей от другой жены. И было регенство Софии, двоевластие с Иваном V, и на фоне него он выглядел более живым, более харизматичным лидером, и потому эту борьбу он выиграл. Петра поначалу мало интересовали государственные дела, только со временем он начал знакомиться с политикой государства. Он был человеком любопытным, начал ездить в разные страны, не раскрывая своей личности. Много узнал о судостроительстве, о военном деле и о политическом устройстве стран Европы. Развивал науку. Именно Петр I подписал указ об основании Академии наук и художеств, которую позже переименовали в Российскую академию наук. В копилку его самых стратегических решений входит создание армии и флота. Помимо введения постоянной армии, он ввел еще и постоянный военный флот, который участвовал во многих сражениях, в том числе и во время Северной войны против Швеции с 1701 по 1721, в результате которой наша страна вышла к Балтийскому морю и стала вообще европейской морской державой и заслужила титул империи. Морской флот, созданный Петром Великим, оказал огромное влияние во время азовских походов на южной территории в борьбе с Турцией на выход к Черному морю. В результате этих двух походов наша страна стала европейской державой. Известен Петр I своими знаковыми реформами. В первую очередь, это военная реформа. Он перечеркнул заслуги предыдущих лет, то есть бояре как сословие было практически ликвидировано. Вместо него стало дворянство, которое должно было заслужить своими действиями. В том числе был очень неоднозначный указ, табель о рангах называется. В 1714 году был введен, там есть иерархия должностей, по которой любой человек, в том числе и самых низших сословий, мог пробиться. Стремясь сделать государство эффективным, Петром I созданный Сенат, коллегии, органы высшего государственного контроля, духовный регламент. Проведено деление страны на губернии и построена новая столица – Санкт-Петербург. Политика, которую начал вести Петр I, во многом определила и дальнейший путь развития народов. Для ингушей это также стало судьбоносным. Ту политику, которую он заложил, она отражалась и в его последователях, в том числе и Екатерины II, в период правления которой мы вступили добровольно, первые на территории Северного Кавказа добровольно вступили в ряды Российской империи. И с тех пор этот союз только укреплялся, наши земляки воевали в составе царской армии, основы которой заложил именно Петр Великий.
Петр I умер 8 февраля 1725 года после продолжительной болезни. Его называют и сегодня одним из самых ярких лидеров, который навсегда вошел в историю государства. Выставка в музее будет проходить 2 недели. У каждого желающего есть возможность ознакомиться с ней. Рина Цычоева, Магомед Дидиков. Новости 24.